важно все. Талант — это главное. Каждый раз ты берешь чистый холст, чистый лист, и ты снова никто. У тебя нет имени. То есть пока ты не создал рисунок, не создал картину, ты как бы опять обнуляешься. И обложившись корочками и разными статусами, не подтверждая это своим талантом, своим ремеслом и своей квалификацией, ты не можешь доказать миру, что ты действительно профессиональный художник. Айслу, уже которую программу мы снимаем в галерее современных искусств. И я хочу сказать, что я своего рода тоже художница. Это твои картины? Одна из них моя. Тогда я угадаю, наверное, вот эта картина твоя, она более женственная, аккуратная, а это похоже больше на рисунок моей дочери. Угадай, сколько времени мы рисовали эти картины? Не знаю, сколько? 3 часа. 3 часа? Как ты думаешь, достойна ли этой работы в галерее? Нет, 3 часа ни в коем случае. Максимум — это гостиная в твоей квартире. Айсылу Лерон, телерадиоведущая. Лейла Лерон, блогер, инстаграм-обозреватель. Беседуют с художником Екатериной Манько о современной живописи и секретах успеха творческого человека. Все мы в детстве рисуем, да? Но в какой-то момент многие перестают это делать. Вот когда ты поняла, что ты художница? Моя мама увидела художника, рисующего красивый портрет, и ее удивило и порадовало его искусство. И как раз таким образом она спросила, где можно профессионально продолжить учебу, каким образом. Как раз он был преподавателем художественной школы. С той поры вот я пошла в художественную школу. Это было довольно-таки поздно, в 12 лет. Екатерина Манько, художник, выпускница Московского государственного академического художественного института имени Сурикова, преподаватель академической живописи и скульптуры, член Международной федерации художников и Творческого союза художников России, автор международного творческого проекта «Прекрасный Татарстан», эксперт по формированию целей и задач, член Общественного совета при Министерстве культуры Республики Татарстан, советник председателя молодежного правительства Республики Татарстан по вопросам культуры. Работы Екатерины Манько находятся в музейных и частных коллекциях России, Украины, Аргентины, Италии и Китая. В училище уже ты поняла, в каком направлении ты будешь работать, творить? Это, например, пейзажи, допустим, натюрморты. Я пишу все, и пейзажи, портреты, натюрморты. Пейзажи, наверное, сейчас в большей степени, потому что главная радость художника — это, конечно же, путешествие, и это самый потрясающий способ отразить действительность. Мои выставки даже персональные назывались, например, «От Байкала до Белого моря», «От Белого моря до Черного моря». То есть в моей жизни решающую роль сыграло не только обучение стандартное, то есть это художественное училище имени Фешина, затем Академия художеств имени Сурикова, конечно, тоже окончила Академию художеств с красным дипломом. С отличием окончила академию. А можно окончить не с отличием? Как можно вообще оценивать работу художников? Но на самом деле все в жизни, наверное, оценивается критерием быстрее, выше, сильнее, да. То есть в данном случае у художника это оценивается его влюбленностью в профессию, я могу так сказать. Это, наверное, самый главный критерий, потому что только когда ты отдаешь всю себя на 100% работе, профессии, когда все выставляют 10 работ, а ты выставляешь 20 или 30, когда ты работаешь больше всех, даже если тебя критикуют преподаватели, что тоже не исключено, и искусство очень субъективная вещь, все равно все видят, что ты вкладываешься на 100% в свое дело.
Но все равно художник, наверное, все время находится, постоянно находится в поиске натуры, скажем так, да, что рисовать, какую-то новую тему хочет отобразить. У тебя есть тоже вот такая проблема? Я могу сказать, что моя специализация — это именно главный художник-живописец. Для меня самое главное — это цвет. Для меня даже не столь важен иногда предмет, как важен цвет. Действительно, я безумно люблю солнце, солнечную погоду. По поводу поиска темы — это постоянная проблема художника. Ты пытаешься, наверное, найти компромисс между высоким искусством и между востребованностью, в том числе, может быть, профессиональной, для того, чтобы реализовываться как художник для людей, для народа даже, возможно. Среди моих широкоформатных росписей была роспись творческого пространства «Маяковский». Это большое произведение, 18 квадратных метров, причем сделала я его в экстремально короткие сроки к некоторым молодежным мероприятиям. Мои новые проекты — это роспись арт-резиденции «Пушкинская Дубрава». Это тот пример, как искусство может служить людям, служить народу. Ты рассказывал про то, что преподаешь, да, и наверняка ты чувствуешь пульс вот этот вот важный для художников современных. Какие-то проблемы явные есть вот для современности? Проблемы современности — это, конечно же, сложность, наверное, востребованности художников. Как мы уже говорили, художник не медийная личность, как правило, редко бывает медийной личностью. Художник, как правило, сидит молча в своей мастерской и никак не коммуницирует с миром. Я являюсь советником по культуре молодежного правительства Республики Татарстан и как раз работаю с Ирадой Хафизяновной Аюповой, министром культуры. И главная тема, выдвинутая сейчас Министерством культуры, именно арт-менеджмент. Именно востребованность художника, что художник может выставляться не только в музее, а выходить ближе к народу, к людям. На самом деле это очень интересный опыт, и ты задумываешься, что ты можешь дать людям. И ты понимаешь, что это несколько надменно полагать, что художник только для музея, и именно вот выход в люди, в общество, к зрителю — это очень важно. Ну, действительно, вот, наверное, из всех творческих профессий художнику сложнее всего наладить тот контакт с людьми, да, с почитателями. Вот у тебя как идет процесс налаживания контакта с публикой? Картины чтобы тебя уже узнавали? Продаются? Конечно, картины мои и продаются, и во всех странах, во множестве стран находятся, на всех обитаемых континентах планеты Земля они находятся, разумеется. Я была единственным художником, именно живописцем, классическим на фестивале молодежи и студентов, Всемирный фестиваль молодежи и студентов в Сочи, в том числе у меня там тоже был такой проект «Краски мира». Я дарила свои картины делегатам разных стран мира. Конечно, для меня огромная гордость, что у меня проходили выставки в Москве, в Государственной Думе, в Совете Федерации. Мои картины есть, например, у Валентины Ивановны Матвиенко в собрании у третьего лица государства, также у сенаторов Совета Федерации. Я была, причем, первый художник из Татарстана, кто провел выставку, и тем более персональную выставку именно в Москве, в Совете Федерации. То есть ты говоришь, что своим примером, что не только талант важен, да, сейчас, но еще и пробивной характер, который вот в тебе, я вижу, есть. Важно все. Талант — это главное. Каждый раз ты берешь чистый холст, чистый лист, и ты снова никто. У тебя нет имени, то есть пока ты не создал рисунок, не создал картину, ты как бы опять обнуляешься. И обложившись корочками и разными статусами, не подтверждая это своим талантом, своим ремеслом и своей квалификацией, ты не можешь доказать миру, что ты действительно профессиональный художник. Как продвигаться художнику? С чего начать? Начать с работы. Важно всегда стараться, важно всегда быть усердным. И затем уже все дальнейшие успехи — это просто вот кирпичики, которые выстраивают лестницу вверх в твоей карьере, в твоем творчестве. Важно всегда
именно идти к цели, не жалея себя. Есть такое прекрасное выражение: пока ты спишь и бездельничаешь, другие люди читают книги, растут и образовываются. И важно быть именно таким человеком, который растет и образовывается в тот момент, когда все веселятся, отдыхают. Ты соглашаешься на какие-то сложности, задачи, компромиссы для того, чтобы сделать еще больше, выжать максимум из себя. Ты можешь не спать ночами, ты можешь писать ночами картины, готовить их, можешь делать все возможное для того, чтобы действительно твоя мечта осуществилась. Ты часто говоришь про путешествия, да, и вот у меня такой резонансный вопрос в голове происходит. А почему тогда ты выбрала Казань? Вообще, родом я из Казани, все мои родственники по маминой линии, по крайней мере, исторически жили в Казани, они были очень интересные, солидные, это были старообрядческие священники со своими церковными приходами. Конечно же, Казань — мой родной город. У нас замечательное художественное училище имени Фешина, и плюс еще была такая прекрасная возможность, открыли сначала здесь филиал Суриковского института, затем уже нас перевели в Москву, и все прекрасно. Ну и, конечно же, тоже такая отрадная часть моей деятельности — это молодежные проекты, молодежные форумы. Я вижу, какая сейчас потрясающая молодежь подрастает в Татарстане, в России. Это очень классно, здорово, когда ребята 18 лет уже начинают создавать свои проекты, когда они горят своей профессией. Опять же, у нас вот молодежное правительство, такая уникальная организация, все люди не просто желающие стать политиками, таких людей очень много, а все люди своего дела, и они знают, как улучшить жизнь республики. Допустим, есть проекты волонтерские, есть проекты о здоровом образе жизни. И это здорово, когда каждый человек дело, и он создает что-то очень важное, улучшает хотя бы по крупинке, по капельке жизнь своего дома, двора, района какого-то муниципального, своей деревни, города, республики, страны и мира, вот в частности. Пусть таких людей будет все больше и да, больше. конечно.